Море волнует сара. Море волнует сара. Эй, блядь! Здравствуй, любимый. Здорово, блин. Родная. А ты что, здесь да? Посвечал? Да без меня? Конечно. А, любовницу же да, позвать. Да прыгай. Мы же разбогатели. В чем? Могу? А в чем проблема-то? Бега! Че так-то? Тебя точно целовать нельзя. Ха. А че так? А ты вообще увидишь, выйдешь. Да погоняйте. Вот. Выливайте и все. Че? Мы разбогатели, мы теперь миллионеры. Миллиардеры. Вот так вот, я тебе скажу. А че ты орешь-то? Как-то ты так. Посиди, зайка моя. Самая лучшая, самая красивая. Тем более в этом наряде. Я тебя никогда такой не видел. Даже если ты накрасишься, я тебе и то признаю в этом виде. Ты у меня самая лучшая, самая любимая красавица. Слава тебе, Господи. А где был-то? Полчаса назад. Зато он берет трубку. Само собой. А ты? Ты мне изменяешь, сука. А должен? Нихуя себе! У какой ты Марине был? Ты чё, ебанутая соседка? По дороге встретилась, сказала залезть. А чё за чё дай закрыть? Чё ты ебанутая? Ты чё, пидор, слышишь? Ты еще раз иди к Марине, сходи. Ты че, мразь? За проституток именно. Как мы, блядь, не едем куда-либо. Какие-то нахуй, откуда проститутки берутся? Я еще тысячу раз объяснил, что, блядь, нету никого, кроме тебя. Она меня... А вот, меня, блядь, залазишь на бабу. На какую бабу залажу? Куда, где, чего, как? Хуй пойми. Ну я же к мужикам на письке не смотрю, кого больше, кого меньше, нахуй. Да бога ради. Ну. У ты, меня не... Я для тебя зайка, нахуй. А вчера ты на эту хуакаску смотрел, как ты ее назвал? Надюша, свету в туалете нету. А я для тебя что, не Ириша? Ну, и... Урод ебливый. Что охуенно. А кто я тебя так не называю? Нет, только зайка. А Ириша я не раз не слышала. Да ты пиздец. Че тебе нахуй? Вот, блядь, я сколько сериалов пересмотрела. Чё? Блядь, я все языки уже выучила. Так, наизусть. Молодец. Вундеркинд молодой. Уставас конмиго. Ну-ка, чё там? Ты мне скажи, чё? Да чё? Хрен его знает. Уставас конмиго. Без понятия. Нет, не то. Уставас конмиго. Ну, блядь, как тебя звали, а? Ну, как тебя зовут, он? Нет? Я тоже итальянский не изучал. Уставас конмиго. Ты чё, блядь, догадаться не можешь? Блядь, фу, ну вас. Большой ли у тебя хуйло? Куда ты меня послал? Никуда не послал. Спрашиваешь, а я отвечаю. Может, большой ли у тебя? Нет. Большой или маленький, мне без разницы. Уставас конмиго.
Что-то с хреном связано. Ну возьми даже вот, амиго. Что ты скажешь? Амиго. Кто это? Дай тут тон, амиго. Человек, ну, как звали? Эй, амиго. Ковбой, придурок. Ух ты, дети. Амиго. А усты ласко, амиго. Чё, не дошло еще? Большой сердитый ковбой, да? Ага. Ты самый симпатичный ковбой, придурок. Да свои она вчера, блядь, яйца. Я получилось наполовину смятку, ёптать. Если бы она их начистила наполовину, что ложкой можно было есть, дело было бы другое, а то очистила целиком. Принесла на завтрак. Чё ты? Да ничего. Ва. И в итоге, блядь, пришлось так есть. Ну, как-то так, хули. Ну, съели, позавтракали. Ну, ничего страшного. Парик, блядь. Вот так. А больше нихуя делать не может. Я не танцор. Не танцор, блядь. А ты вообще нихуя делать не умеешь, кроме этого. Чё, блядь, трудно было сделать? Ну, чё, оделась и вышла. Сейчас. О, видал? Да, нет, я. Ну иди нахуй! Со своей шалавой вместе! Какой ты шалав? Не знаю. Охуенно! А я здесь при чем? Какие нахуй шалавы? Вот ты что выйди на 5 минут нахуй, я опять спрячусь, а ты меня хуй найдешь. Дай верю. И придешь, тебе скажу. Ну нахуй. Ты-то можешь. Mm-hmm. Двинься. Mm-hmm. Это на холодильник идет. Mm-hmm. Говорил бы. Не могу.